песню сейчас споет А.Гущин. Человек, который заставил всю Пермь ее петь, да? Или по Пензу, да. Не только. Подсадил. Ну еще и кинешь, ну, ребят, вам спасибо большое, наши большие. Вы красавцы. Повторим свадьбу. Раз, два, три. Как же могло тогда так получиться? Ящик почтовый пуст, снова молчит мобильник, сердце битый груз. Так сильно ветер высушил глаза, печальные мои отказали тормоза. И моей горькой водки, ну а сегодня с утра стал такой черный, глаза открыл, зубы почистил мешок, я ведь почти забыл, как хорошо мне с тобой, ветер высушил глаза, печальные мои отказали тормоза. У моей руки, что мне делать, как мне быть? Ой, не знаю я, как же мне тебя забыть? Любимая моя. Снова душа томится, как же могло тогда так получиться? Ящик почтовый пуст, снова молчит мобильник, сердце битый груз. Все вместе! Дарит так сильно, ветер высушил глаза, печальные мои отказали тормоза. У моей руки, что мне делать, как мне быть? Ой, не знаю я, как же мне тебя забыть? Любимая! Суши глаза, отказали тормоза. У моей любви, что мне делать, как мне быть? Ой, не знаю я, как же мне тебя забыть? Любимая моя. Спасибо!
спасибо. Блин, вообще. Ребята, мы будем всех ждать через месяц здесь же, только уже в нормальном большом составе. На Хэллоуин, 31 октября приходите. Вот, будем петь страшные песни.